охлаждаются. Происходит с айсбергами. Отколовшись от Антарктиды, эти гигантские куски льда, попав в теплые воды, начинают подтаивать и трещать. Моряки называют это айсберговой шипучкой. Чтобы объяснить происходящее, надо начать с того, что молекулы льда очень крепко связаны друг с другом. Поэтому лед, кстати, такой твердый. Примерно никак не связаны между собой и двигаются свободно. Вода нагревается равномерно во всем объеме. А вот эти замороженные молекулы льда куда двинуться с места, отдать свое тепло. Нагревается только один слой льда. Когда он разогревается, позволяют в этом отношении повысить нормативы утилизации